Всем привет! Хочу показать одну проблему УАЗика, которая постоянно происходит. Вот, показываю. На вид мой не смотрите в гараже. Прикол какой. Вот он. Скрипит, постоянно рессоры скрипят. Все решается просто. Вот, берем баночку такую с отработкой. Можно масло налить. Можно какой-то типа трансмиссионного, чтобы погуще было. И все. И идем сюда. И мажем. Вот эти места мажем на рессорах. Концы рессор. Можно так сказать. Сейчас показываю. Вот так вот. Вот так мажем и все с обоих сторон. Тут вот. И вот с этой стороны тоже. Все, сейчас все рессоры так. Таким способом. Вот сейчас это еще. Так, все. Сейчас перец. Последняя рессора. Ну все, наверное, готово. Вот и все, сейчас будем проверять, будет скрипеть или не будет. Раз, два, три. Все, не скрипит ничего. Все, никакого скрипа нету, ребята. Все думают, как делать, как что делать с этими скрипом. Что-то скрипит и скрипит постоянно где-то. Вот и всего. Делов-то, блин. Всем привет, до свидания. Смазывайте и почаще. УАЗик, и он не будет никогда скрипеть.